После училища попал в Крым. Крыму был пять лет. И потом как тут начальник уходил на пенсию. И я вместо его пришел сюда домой, вернулся. И с 1971 года, не уезжая никуда, на маяке здесь. По сей день руковожу им. В 1945 году мы приехали. Отца перевели сюда работать с Мариуполя. После войны сразу. В 1962 году пришел работать на маяк. Ну и в общем по сей день. У меня брат работал тут, дочка работает. Ну, жена работала, типа как ДНД, да, Династия. А построили у вот того, что Воронцов, что корабли садились, тут же белка косу обходить меляки, мелки, мелкие места, и корабли садились на мель. И тогда принял решение Воронцов, чтобы поставить на конечности косы маяк. Световой маяк работает ночью, при восходе. В mm -hmm. заходе солнце включается, при восходе выключается. Mm -hmm. вот. Все автоматически. Сейчас, в данный момент. Раньше там было все. Смотрели, следили, там про солнце заходит, таблицы были. Сейчас все на автоматах. Тепло мы протираем, а шторы уже не, не опускаем. Не. Потому что современная оптика стоит. Наша функция обеспечить безопасность прохода кораблей Мариуполь, Бердянск, Бердянск, Керч. Кораблей много в данный момент сейчас. Тут у нас да, сейчас три или четыре или пять даже судов стоит в очереди на порт. Сейчас отгрузка, русская зерна идет там это. Обязанности, которые мы обслуживаем, все уходит. Уборка, покраска, вот. Обслуживание техники. Поднимаемся. Дежурный поднимается. Подниматься. Сейчас я. Сегодня хлопчик у меня тут молоденький есть уже. Дочь поднимается. Видите, вот это, это уже стоит оптика, тут дублер. В случае сгорания что-то случилось, то запускается автоматически все. Так. Этот наш маячок. А это вот маяк до 1957 году. Восстаю вот, вот, его. Он же был... Когда немцы уходили, он его взорвали. Купол башни был, вот это в сооружение. В 1957 году восстановили фонарное сооружение. Вот. И техническое вот это здание было восстановлено. Это и я. Это с Одессы корреспонденты снимали в то время еще. Hva? Так, ушел, ну все. Пошлите у них тоже.